Батьки, гості, Сьогодні ми зібралися в цьому світлому, теплому залі завдяки вам. Сьогодні така чудова зимова погода. Як ви бачите, все для того все тільки вам. Навіть погода вам, навіть сонечко вам сьогодні посміхається. Дорогі наші діти, ми дуже раді вітати вас в цьому світлому залі. І хотілося б сьогодні за цей час, коли ви будете у нас в гостях, поспілкуватися з вами, погратися. До вас сьогодні в гості прийшли волонтери, студенти педагогічно-професійного коледжу національного університету імені Довженка. Вони до вас прийшли не просто так. Вони прийшли до вас дуже цікавою програмою. Вони вам як який називається, Чарівні казки. ви з ними пограєтесь, поспілкуєтесь, буде дуже весело. І ще також до нас завітали гості представники церкви Віра, Надія, Любов. Вони також прийшли до вас не з пустими руками, будуть вам подаруночки. Так що сьогодні ви підете, я думаю, дуже задоволені від нашої організації, від нашої установи «Територіальний центр». Вам також ми. Получим подарунки, так что, пожалуйста, мы очень рады вас видеть и рады, что вы, очень рады, что вы до нас приезжаете в гости. Так что примите от нас солдатские подарунки. Подарочки получат все, кто был на празднике, кто даже. Добрый день, дети. Я рад, тоже вы сегодня на этом месте и вам, родители в школе. Ну, взрослые люди часто говорят, что выбрали пример со взрослых, смотрели, как делают взрослые люди и ну, я имею в виду хорошие поступки, поведение, чтобы э, поступали как взрослые. Говорят вам такое. А я хочу вам сказать нечто, э, ну, наоборот, что я, смотря на детей, смотря на подростков, вы знаете, э, смотря как вы радуетесь жизни, как вы радуетесь простым вещам, вот, я хочу подражать вам. Потому что когда человек взрослеет, он э, уже на обычные вещи просто не обращать внимания, так как обращаете вы, с какой радостью вы это все принимаете. Еще я хочу сказать, что ну, вам объявили, что вы представители церкви. Однажды наш Господь Иисус сказал такие слова взрослым людям, взрослым, чтобы они были как дети. Говорит, если вы не умолитесь и не будете как дети, вы не сможете войти в Царство Небесное. Поэтому мы пришли тоже с подарочками. мы хотим подарить вам детскую Библию. Библия – это путеводитель в жизни каждого человека. И я хотел бы, чтобы в свою очередь она вам принесла тоже хороший ход в жизни. Если вы будете ее читать, вы избежите в жизни очень много проблем. Пускай Бог благословит.

А вот такие. Я Я думаю, вам будет очень интересно почитать, потому, даже иллюстрированная очень интересная. Mo gwez, mo gwez, mo